совпадение с шансом 1 на миллион. Это очень забавно, так как на первый взгляд кажется, что у кошки спортивное тело. Владельцу этого ресторана очень повезло, потому что некоторые огни на вывеске были разбиты, а ты все еще продолжаешь читать. Мы по-прежнему встречаемся с людьми, которым очень повезло. В данном случае владельцу машины. Невероятно, что дерево упало, а машина все еще цела. Это довольно иронично, что здесь стоит знак. Спасибо тебе за то, что ехал осторожно, а сразу за ним разбитая машина. Мужчина пошел покупать носки и нашел, на которых рисунок был очень похож на него. Этот молодой человек пошел на марафон и был очень удивлен, увидев, что номер на его футболке, номер марафона и время, которое он пробежал, точно такие же. Это для меня самый впечатляющий. Энцо Феррари умер в том же году, в котором родился Месут Озил, и они оба невероятно похожи.